Здравствуйте, меня зовут Диана Кир, мне 14 лет. Я участница молодежной организации «Альбатрос». Я живу в Финляндии, город Турку. Рассказываю стихотворение «Муса Джалиль варварство». Они с детьми погнали матерей, и яму рыть оставили, а сами они стояли кучка дикарей и хрипло насмеялись голосами. У края бездны выстояли в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутно дождь гудел, блестя соседних рощ, и на полях, одетым мглою, и тучи опустились над землей, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля. В последний раз детей поцеловала. В последний раз шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И в выстрела раздался резкий звук, приврав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела, ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял, все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет, и как лист держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать. Прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу. Не надо, мама, пусти меня, пусти, чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос в стомах. И в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вдохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и залила кровь по шее лентой красной, извиваясь. Две жизни на землю падает, сливаясь, две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез, горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское? Ты миллионы лет цвела для нас, но испытала ли ты хоть бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.